Ефим Шифрин. Популярный артист Ефим Шифрин поехал в город Кудино. Жалко, конечно, Ефим. А в это время Ефим читал им всякие монологи, рассказы, а потом рецензию про свое выступление в местной газете. И упал. Жалко, конечно, Ефима. Я сейчас только сейчас вот сочинил в рифму. Жалко, конечно, Ефима, но хорошо, что есть Евдокимов. В рифму получилось.